Жінка у чоловічій команді, і більш того, єдина актриса на сцені вечірнього кварталу Олена Кравець у нас в гостях ланичка. Доброго ранку здравствуйте, здравствуйте. ради тебе утро. бачити за як настрій взагалі зранку. Ой, нічого. Охоти, бодрий, покинулася. бодрий, водри, е, Чесно? Час. Ну, за час где-то до выезда в 6.15. А... В 6.15 встала и думаю, боже мой, как же люди каждый день вот так вот встают, чтобы прийти бодрым в эфир, всех себе. будить. А в зале Ну, вообще вместе с дочкой в 7.15 провожаю ее в школу. Я, короче, Маша. Среди Маша, меня. ничего, хорошо, нормально. Сегодня сама собрала себе обед в школу. Ну, самостоятельная уже девушка у меня. Хорошо, все хорошо, спасибо. Я хочу нагадати телефон прямого ефіру 49494 коткива 044. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої унікальні запитання у нас в гостях. Е, мешканка 95-го кварталу. Можна так назвати? Ну, звісно. Олена Кравець. Е, Оленочка. Ну, окрім того, що ти актриса телеведуча, е, ти займаєшся ще власними проектами. Е, я знаю про е, такий проект, як е, Різдвяні Ярмарки. Що це за проект? Будь ласка, розкажи. Ну, э, во множественном числе это, конечно, круто, это громко, она пока одна. Дело в том, что э, в прошлом году, в декабре, мы с кварталом гастролировали по Германии. Uh -huh. И как-то так получилось, каждый день новый город, э, Мюнхен, Берлин, Нюрнберг. И э, мы приезжаем в город и ловим себя на том, я смотрю, что, ну, как бы, ребята все, никто не спрашивает, а будет ли у нас экскурсия, а может быть, какие-то музеи, выставки стоит посетить. Никто не спрашивает у организаторов, куда поехать. Все за Задают один вопрос: а ярмарка у вас где? А ярмарка, конечно же, в этих городах, на какой-то городской площади, где ратуша, где э, залит каток, uh -huh, где ходят uh -huh. какие-то театры, где поставлены э, лавки с э, подарками, где пахнет корицей, ванилью, глинтвейном, и этими их сосисками. И это все, вот это все вот на целый день создает такое ощущение праздника. Как по мне, ну, это, знаете, это было такое возвращение в детство. То есть, когда вот ты ждешь, ждешь, и каждый день он, он пропитан уже вот этим вот настроением, когда родители перешептываются что-то там вот на кухне, когда ты ждешь, что скоро что-то случится, что-то произойдет. Но какие-то струны это задевают такие, такие чистые и, и такие настоящие. Я приехала после гастролей, думаю, ну что такое, ну почему? В Киеве вот такого нет. Но ну, почему я не могу у себя там в родной стране, в родном городе взять ребенка там под мышку детей, друзей их детей и куда-то пойти вот, ну в предрождественские дни просто пропитаться вот этим состоянием. Ну. В общем, я думала-думала, вдохновилась, потом прошло какое-то время, в августе я очнулась <laughs> и решила, что надо это делать. Надо сделать такую рождественскую ярмарку в Киеве, пусть она будет не такой масштабной, пусть это будет не главная площадь там, страны, пусть это будет э, очень приятное, культурное, такое культурный центр, мастерский арсенал, напитанное, как по мне, место, очень духовное место, силы я его называю. Там проходят различные биеннали, там скульптурные салоны, там есть внутренний двор, там есть крытая... Территория, в общем, мы решили, собрались в четвером э, с девчонками такими же безбашенными по-другому не назовешь и решили, что надо это какими-то усилиями как-то это надо сделать. Вот в итоге делаем потихонечку, не просто, с... но делаем. А Когда можно было бы уже потрапать на? 21, 22 23 декабря мы стадион Арсенал. Э, добро пожаловать Рождественская ярмарка, теплая Рождественская ярмарка. Вот так вот мы ее назвали. Там можно там и разважиться, да. и попить горячих напоев. Да, я думаю, что туда можно будет на целый день зайти, вот так вот, знаете, и абсолютно без каких-то ну условностей, без каких-то обязательств там участвовать в мастер-классах или не участвовать, просто там побыть, самому сделать ледовую скульптуру, угу. послушать стихи в исполнении Алисы Гребенщиковой, запастись подарками на дизайн-маркете. На дизайн-маркете у нас будет представлена около 50, если не больше различных участников это народные умельцы это люди которые делают качественный хороший handmade которые могут проводить и мастер-классы и могут удивить вас я надеюсь дорогие наши соотечественники ну то есть можно будет просто но ну, побыть в рождестве если не будет снега если вдруг ну, ну если вдруг его не будет у нас будет снег у нас у нас можно будет под снегом немножечко на лавочке рядом Тож 21, 22 та 23 э, грудня, так Грудня, так. Запрошує Олена кравець на різдвяну ярмарку проникнутися э, різдвяним настроєм. Да. Э, Оничка, у нас є глядач на зв'язку. вже, угу. давай візьмемо звісно. Да, да, Здравствуйте, Світлана. Я хотіла б пожелати вам удачи в сім'ї и в творчестве. Ми вас всієї сім'єю за вас болеємо, смотримо в кожні ваші концерти. Спасибо. От ну от. Така красива. Я там а от там тоже все всегда красиве. Спасибо, що ви є. Спасибо. А uh, ваше запитання, будь ласка, Ай, поклалася. Yeah. Лише запитання є, а тут багато на Фейсбуці, до речі, тобі вітання. Ти наша зіренька, ми тебе обожнюємо. Олена, я хочу задати вам питання: Наташа Коваль пише: що саме надихає вас на такі жарти. намаляются на власть твои с кем ты выступаешь. Кто пишет вам сценарии, чьи заобиваны вам подобаются? <решly> <Такое> <решly> вопрос, <решly> да. Ну, вдохновляют меня, конечно, ну, на самом деле сами тексты. Я не пишу тексты, у нас есть очень такая мощная, плотная команда авторов. Я до сих пор не прекращаю удивляться и поражаться, как у них хватает потенциала и вообще фантазии. Такими темпами работать и так, с такой плотностью выдавать довольно качественный юмор. Э, поэтому в 99% мне нравится то, что я говорю на сцене. Если э, случается этот 1%, когда возникает творческий спор, мы спорим, да. То есть, э, нет, я, я не просто делаю свою работу, дали текст, пожалуйста, отработай его, скажи, чтобы было смешно, там, поработай над ролью, нет, я спорю, я сражаюсь, я иногда протестую. Мне кажется, что. Дали мы маху, что это уже перебор. В общем, бывают э, столкновения такие творческие с ребятами, но э, в целом, э, мне кажется, ну, наверное, было бы тяжело работать, если бы Я ты не чувствовала органику. Да, Да, нормально. Нормально. Я просто уже, на самом деле, давно очень знаю же пацанов, да, и мы уже не э, первый год вместе. Как-то, знаете попритерлись, и уже такое чувство родства на самом деле. То есть ты, э, это не деловые отношения, это уже что-то большее. Интересно, как Лена, если бы появилась еще одна женщина в коллективе, ты начала привнувати? Ну, на самом деле, женщин в коллективе много. Женщ... О, я имею в виду на сцене. На сцене? Ну, не знаю, надо попробовать. Это же как такого, так ну, бы Знаете, то, что... Я хочу сказать в актерской профессии. Ну, если честно, моя, скажем так, уединенность вот в женском лице на сцене, это просто корректировка времени, да, это, это так случилось. То есть это не моя привилегия, это надо, ну, я это всегда говорю тоже вот во всех интервью, так сложились обстоятельства. Были времена, когда нас было и трое, и четверо, и нормально уживались, как говорится, на одной кухне. Все хорошо. Просто, просто так, вот, вот так сложилось. Кто-то решил, что будет писать тексты, кто-то будет эти все программы организовывать, кто-то будет на сцене. Поэтому... Да, спасибо, удачно, и мне довольно комфортно в этом коллективе, конечно. Мне кажется, и женских ролей так уже и богато. Да, женский юмор очень специфический, поэтому э, его, ну, скажем так, его нельзя замарать, ну, это не должна быть грязь, это должно быть всегда тонко, смешно, элегантно, интеллигентно, но смешно. То есть вот, вот какую-то надо найти такую грань, которая бы сочетала в себе все эти вещи. Ну, ребятам нашим удается, я стараюсь. Я Ой, мы приготовили для тебя сюрприз. Э, э, Сейчас человек, кто тебя очень хорошо знает, хочет передать тебе привет. Ничего себе, заинтриговали меня. Вчера на канале 1+, +1 а один, Хсамит, Кава Якобс, запрошує гостей. Доброе утро всей Украине. И, конечно же, доброе утро, Лена. Мало кто знает, но сегодня у нас с Еленой есть небольшая знаменательная дата. Дело в том, что сегодня ровно два месяца, как Елена со мной не разговаривает, ровно два месяца... Я и авторы программы ⁇ Вечерний Киев ⁇ разыграли Елену в рубрике ⁇ Розыгрыш со звездой ⁇ Ленчик, я надеюсь, что после того, как эта программа с твоим розыгрышем выйдет в эфир, мы с тобой помиримся, потому что это не так страшно, это больше весело. Это произойдет ровно через неделю, но тем не менее, чтобы поднять тебе настроение, поднять настроение всей Украине, смотрите сегодня программу ⁇ Вечерний Киев ⁇ в 2015. Всем хорошего настроения! Сейчас на канале Один Двусотый аромак самый тка вы Якобс приглашает гостей. Олень, это жарт таки, я не разумею. За что ты сказал, что ты вы не ты два месяца? Ну конечно, не то чтобы не разговариваем, не два месяца мы разговариваем, все нормально, да. Был такой прецедент в а нашей, наших с ним отношениях. Что да я что, что они меня разыграли, я стала жертвой программы "Розыгрыш". Они, ну понимаете, вот. Никогда в жизни не подумала бы, что свои же, свои же, да, пацаны, да, ну, ну, слышала, да, у нас есть программа розыгрыш, мы разыгрываем звездам, известных людей, но я никогда не думала, что они выберут меня в качестве они вот такого гибель, человека. Да, шо, шо было, они сказали, что мы едем в Белоруссию куда-то там работать, ага. вести какой-то праздник. И на белорусской таможне случился, ну я не буду раскрывать всех карт, случился не очень приятный э, такой инцидент. Э, нас задержали, э, не очень мило разговаривали, э, сделали, ну как вид, я понимала, что в, в другой стране нас не знают, мы там обычные люди, никакие там, ни звезды, ни квартал, никакие льготы, ага. и ничего не проходит. В общем, разыграли так, что... Э, пришлось применить оружие даже. То есть я убегала... Я, я убегала под, под выстрелы в спину. Честно вам скажу, вот не пожелаю никого, вообще даже даже вот в качестве розыгрыша не пожелаю этого никому. Сейчас я уже могу говорить об этом вот так вот, да, там с улыбкой. А тогда, ну вот в тот момент, в тот день, ох, ненавидела я их всех. Что я только не говорила? Да я уйду вообще из квартала. Да вы мне теперь не друзья. Да как же так? Да что я только не говорю? Это было... Но было серьезно все, было так по-настоящему. А я еще доверчивая очень. То есть я ни разу даже еще не... Еще одну хотела У Она тебе часто разыгрывает, взагалі? Ну, там, ну, друзья. Это, нет, скажем так, такое... А, а Сергей разыгрывает Нет, слава богу. Серега, слава богу, он может меня разыграть, но как-то он быстро дает мне понять, что это розыгрыш. А ребята, по-моему, подмигивают. Да, да. Ребята вообще находятся в этом состоянии вот перманентно, мне кажется. Они все время на чеку. Где бы можно, где бы, оно, где, когда она расслабится, когда уже вот, -вот э, потеряет бдительность, когда но можно. Прошлося созывчик, а уже же да, да, я уже, ну да, я все время жду, и каждый раз я расслабляюсь именно в тот момент, когда вот они пускают очередную стрелу. Розигрішав зараз саме час часто ромаксимутове запитання від нашого спонсора торгвелі Марк Якобс Монарх і поставить його наш глядач. Алло. добрий день. Доброго ранку. Як вас звати? Мене звати Тетяна. Я дзвоню з кривого рога. Дуже приємно. Я б хотіла задати Аляні такий вопрос. У каждого человека есть в жизни какие-то бытовые неурядницы, проблемы, все. Решаете ли вы их вот так шуткой или пьете валерьянку? Ну, спасибо большое. На самом деле, всякое бывает иногда шутка, иногда пью, но не валерьянку, бывает всякое. ну это жизнь, вы понимаете, и она, наверное, тема прекрасна, что в ней можно испытать полную гамму чувств, от отчаяния до какого-то восторга. я обычный человек на самом деле, поэтому проблемы решаю, ну в основном стараюсь их не создавать, понимаю, что ну, все на самом деле можно решить и не стоит создавать, наделять определенной важностью какой-то излишней какие-то какие-то, ну, бытовые уж проблемы точно, потому что, ну, ну это, ну, ну, точно не самое главное в жизни. Поэтому я стараюсь не создавать. Или вот так вот, вот так, раз, <свят> и, и, и вышла сухой из воды. <свят> я хочу э, сказать нашим глядачам, что ты для нас, Лена, не просто гисть, так? Ты для нас, э, не побоюсь этого слова, а справжний талисман. Ох, наш друг и себе? талисман. А чему ты сразу разразумеешь. Э, майже рик тому, Майже рік тому я не пам'ятаю точно число. А на врученні е, премії нагороди «Телетриумф» Телетріумф uh -huh. ти оголосила, що сніданок з 1 плюс 1» е, є найкращою програмою. Я хочу пригадати, як це було. Давайте пригадаємо. Премія получає сніданок з один плюс один. Студія Ше справедливість є, і ця номінація особлює справедливість. Сніданок мав перемогти, оскільки його не дивляться лише ті, хто пішов на роботу або помер. Я щаслива представити вам телеведучого, який найдовше з усіх телеведучих в Україні веде прямий ефір: 60 годин на добу на тиждень. я не рахував. А, насправді для нас це дуже неочікувана перемога. По-перше, по-друге, це перемога великого колективу. Моє особиста, особиста симпатія Ганні Безулик і сніданку з один плюс один за її часів. А, а педан, Притула і Фреймут. Ви мене дуже багатому навчили до вранішньої програми. Вам теж дякую. Ми тебе дуже любимо. Спасибо Процвітання тебе. тобі і сімейного щастя. Дякую, що ти завітала. Спасибо. Дивіться сьогодні о 20.15 Київ вечірній. Uh -huh. ну, звичайно, далі новини, і у Києві вночі